Смотри, как навстречу солнцу, да? А где солнце? Нифига не видно. Первые солнечные лучи. На фоне елки. Смотри. Да, это шляпа. Так много снега. В этом есть какая-то романтика, скажи. Далеко не все это понимают, да. Вот. Так приятно эти солнце, поезд. И судя по всему, срать хотел на эту зиму. Поезд под солнцем. Летом я обязательно запрыгну на этот вот. Там, где места для проводника. Давно мечтаю. Что-то холодно стало, да. Пора сваливать. Ну как? Ты прикинь, да? Это ж все, блядь, на фоне солнца. Невероятный кайф, конечно. Вот, блядь, романтика. А для кого-то романтика сейчас где-нибудь там. На каких-нибудь Каймановых островах. Голеньким там. С нежной девочкой. Ковыряешься там кое-где двумя пальчиками, ловишь крабов, водоросли. А у меня совсем другая реальность, но я тоже стараюсь не падать духом.